Сейчас в честь наши дети не ушли, они превратились в белых голубей. Сейчас мы раздадим белых голубей душеньки, и они взлетят, как души наших убитых детей. Пожалуйста, Вова, раздавайте голубей сначала матерям. Если можно, сделайте, пожалуйста, проход. Ну как же так? Ну не будет же вы такие уже, конечно. Пожалуйста. Девочки, давай, чуть-чуть. Все, ребята, вот вы хотите снять, снимать. Вот вы снимите, вот то, что снимаете. Молодой человек, чуть-чуть назад. Я здесь выжила. Сделайте немножко. Я здесь живу. Немножко сделайте тише. Дайте возможность снимать людям, раздать голубей. И провести свои голубей. Матери, вот, дайте голубей. Лица тех, кто ветра, что ветра не остудят. Лишь ему опознать удалось. Обелиском свеча здесь будет, а по ней оползающий воск, а под нею обгоревшими полутелами возвышаться будет Амвон, а над нею крылатое пламя, а поодаль реквием волн. И придет к ней каждый, кто помнит, и к подождю ее приползут те, на ком клеймом преисподней несмываемой крови мазут. И когда на ожогах террора пепел слез взойдет в тишине, с мостовых, как шаги командора, донесутся шаги Ришелье. Он сойдет с постамента, увитый тогой ран и побед, чтобы в срок неизвестному одесситу с головы возложить свой венок. Будет пламень над городом виться, как биение живое, и в нем распознают черты и лица, что пытались стереть огнем. И посланием будет к потомкам в небесах золотая волна, и зайдет, зажжет ее новый Потемкин, и на текстах о власти потомков пишет город их имена. Не надо! Не надо! Не надо! Это провокаторы! Прекратите! Мертвый не может ответить тому, кто глумился над ним. Он из могилы не выйдет, чтобы ответить им. Вы смеялись над смертью, слезами наших родных. На поминках вы пели песни, ликуя, что нас нет в живых. Это вы нас стреляли, вам праздник, людская смерть. Вы думали, мертвый не видит? За все понесете ответ. Над мертвыми не издевайся, не ссорься с той стороной. Обидевших мертвые души затянут землю с собой, заставят тебя проникнуться болью и пеплом своим. Ты не останешься прежним, станешь слабее, чем они. Затем, кто смеялся над горем, слезами, чужой бедой, когда творил ты кощунство, Бог наблюдал за тобой. Убитых ты призываешь прийти за твоей душой. Те одесситы, которых убил ты, придут еще за тобой. Веками боялись живые глумиться над мертвецом. Убитые в мае люди уже идут за тобой. Полиция и ваши песни. Фашизм злоб ты остал. Нет, не забудет Одесса тех, кто фото детей сжигал. Выплясывая с ухмылкой, развивая пепел мамам в лицо. Я за людей не считаю таких вот подлецов. А те, кто рвался к власти и в креслах сегодня сидят, пусть скажут, кто фашистам позволил в Одессе людей убивать.
пусть скажут, кто дал разрешение на трупах людей плясать. И пусть ответят Одессе, кто в кощунстве таком виноват. Веками боялись живые глумиться над мертвецом. Убитые мои люди уже идут за тобой. Тише, люди, тише! В этом доме не шумят. Здесь погибших люди души. Осторожно, люди! Тише! В этом доме не шумят. Здесь, укрывшись светом свыше, мученики тихо спят. Осторожно, не шумите, пробуждая снова боль. Лучше вы свечу зажгите. Отвела судьба святых им роль. Здесь витают теперь души злом замученных людей. Стены смотрят равнодушно, скрип разломанных дверей. Выходите тихо-тихо, не будите, пускай спят. Их убило злое горе, лихо одесситов дух распят. Вы зажгите тихо свечи, не будите снова боль. Головы склоните ниже, здесь набата слышен бой. Осторожно, люди, тише! Ветер в коридорах в этом доме не шумят. Ветер в коридорах свищет, души убиенных спят. Не шумите, люди, тише, пусть они спокойно спят. Люди земли, покуда сердца стучатся, помните, как их сжигали, как добивали, помните. Детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Песню свою отпуская в полет, помните о тех, кто уже никогда не придет. Помните, хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью своей, каждой секундой, каждым дыханием. Помните, мечту пронесите через века и сердцем наполните. Но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю вас, помните, заклинаем вас, помните, заклинаем вас, помните, заклинаем вас, помните. Вы видите, каких условий.